Знаете, я все больше убеждаю, что это было очень разумное назначение. Он держится все лучше и лучше. Вот я даже не ожидал, что он будет так хорошо держаться в этой должности и будет ну, настолько хорош. Это просто многие не видят. Я вижу просто потому, что я немножко ближе. Ближе я по двум причинам. Во-первых, он меня пригласил к себе. Это было еще в начале марта. И попросил заняться восстановлением всех проектов гражданского контроля, которые были до Януковича, При цивильных министрах. Уценка, потом Тушко. Я сказал, хорошо, я займусь и очень скоро как бы, отреагирую. И вот с тех пор я этим занимаюсь. То есть это длится уже ну, не совсем начало марта. Это были мартовские праздники. 8 марта, вот в те выходные. Он, меня, мне позвонил, сказал, что я хотел бы встретиться, я как раз в Киеве. Ну, тогда были выходные дни, 9 марта, тут то, я точно вспомнил. Мы встретились 9 марта и обсудили эти вопросы. И он тогда довольно много мне, у него было какое-то время, он мне много всякое рассказывал. И я, в общем-то, понял, что совершенно не видно, хотя он и открытый, и прозрачный, и в Фейсбуке все пишет. Даже чересчур прозрачный, я бы сказал многие вещи, которые он писал в Фейсбуке, вообще писать не стоило бы, наверное. Но он еще неопытный очень, он же никогда в милиции не работал, не знает всех ее особенностей. Но вот тут проявились его качества чисто интеллектуальные, очень сильные. Он ведь был довольно богатый бизнесмен в Харькове. Но у него все забрали вот за эти четыре года. Или там почти все, я не знаю. Вот, он же был вынужден эмигрировать там и так далее, и бизнес его тут весь почти весь пропал. Но вот э, его быстрая реакция, умение мыслить системно, это очень важно. Он вообще по образованию системотехник между прочим и хорошо учился. Вот. И э, э, он мастер переговоров, то есть он умеет убеждать. Вот, и уговаривать, совершенно замечательно. Я это видел неоднократно, когда он был губернатором. Вот, вот это э, и то, что вот такой свежий, незайманный, так сказать, взгляд на милицию, вот сейчас это у него проявилось в полной мере. И он как бы за те неполные три недели... Вообще оказалось, что вначале собирался только на 10 дней прийти, а потом уйти и уступить место Ереме. Но потом оказалось, что... Его попросили остаться, и он как бы... Теперь уже и уходить как-то не ходит. Нет, так он уже просто влез по уши в это во все, и, ну, как бы... Ну, я просто не знаю, как в других министерствах, но тут я вижу близко, поскольку я уже с ним общался несколько раз. Вот одно это, потом я, я пришел к нему еще раз и рассказал, что я считаю нужным делать. Причем он пришел не сам, а с, а с компанией экспертов, вот, которую я пригласил на эту встречу. Ну, я сначала пришел, сам рассказал, он говорит, я хочу встретиться со всеми немедленно. Вот завтра можно? Сегодня не получится? Завтра можно? Я говорю, да, я думаю, что все, кто смогут, придут. Тут же посмотрел свой план, отменил какие-то интервью и на 10 утра назначил эту встречу, на полтора часа сразу для нее отвел. В эту ночь как раз была история с музычкой, и мои коллеги начали мне утром звонить, что, наверное, встречи не будет. Я говорю, никто ничего не отменял, идемте. Вот. Что было на, этой встрече? на этой встрече были эксперты в области МВД, представители Центра политико-правовых реформ Украинского Союза по правам человека, харьковской правозащитной группы. Ассоциации э, украинских мониторов Соблюдения прав человека в правоохранительных органах было два представителя донорских организаций, которые э, занимаются помощью милиции. Сейчас раньше занимались, сейчас готовы заниматься. Была еще депутат шестого э, созыва Элина Шишкина. Угу. Э, она доктор, она кандидат юридических наук и специалист по уголовному процессу. Вот, ну, из тех, кто вы знаете, был Лех Мартыненко, был Александр Бончук. Uh -huh. Вот. Э -э ну. Это достаточно такой, представительная. Представительная была, да. Ну и мы дело в ну, том, что накануне я, я рассказал, э как... А, был роман Романов. Uh -huh. вот. э -э я рассказал, как я это вижу и какие у нас предложения есть конкретные. И вот после этого он захотел встретиться, чтобы понять более конкретно эти предложения. Ну и в итоге мы договорились о том, что создается не общественный совет, как думали вначале, uh -huh. а экспертный совет по правам человека при МВД. Uh -huh. И у этого экспертного совета основная задача реформирования МВД, поскольку в существующем виде МВД существовать не может. Это... Oh,